Вы знали, что имбирный порошок и свежий имбирь действуют по-разному? Не нужно всегда бежать в аптеку. Иногда лекарства у вас есть на кухне. В аюрведе многие специи используются как лекарства. Один из хороших примеров – это имбирный порошок. При сухой кашель возьмите половину чайной ложки имбирного порошка, мешайте с маслом. Масло можно взять масло ки или кунжутное масло. 2 чайные ложки. Медленно рассасывайте. Если у вас есть влажный кашель, тогда мешайте с медом. Пол чайной ложки имбирного порошка и 2 чайные ложки меда. Очень рекомендую липовый мед. Делайте это 5-6 раз в течение дня. Желательно после еды. Поделитесь этим видео с друзьями. Пусть они тоже узнают, что здоровье можно поддерживать с помощью простых специй из кухни.